Голос краюны нашего. Там хвилях бурла, блудить уроди не мій, де воно темно, тіли тимно ванили, барві зі барві, мало крутили та повертається йти безрадічні.

Олег Скрипка. Валерия. Аплодисменты, аплодисменты нашему неожиданному международному дуэту. Олег Скрипка и Валерия. Боже мой, Валерия, я честно скажу, если бы не нервно передвигающийся за кулисами Иосиф Пригожин, я подумал бы, что вы снова собрались замуж. Честно говоря, нам тоже так показалось перед началом. А скажите, мы сможем еще раз услышать эту песню в вашем исполнении на украинском языке? как бы я хотела. Вы знаете, я когда услышала эту песню, я только наиграл Олегу когда первый раз, я сразу в нее влюбилась. И мне кажется, что вообще это, я, эта песня достойна того, чтобы у нее была самая широкая аудитория. Я бы хотела ее спеть на русском, но мне почему-то кажется, что на украинском она звучит лучше. Ну, у вас тоже гарно выходит спевать украинскую мову. Буду вас за штонком искупаться. Украинская. Ваши оплески. Созерковый дуэт. Валерия та Олег Скрипка. И вони залишать нас на якусь мыть. Шпит ваши бурхливые овації. Продолжайте планировать, дорогие друзья. Правильно, везде должен быть баланс. Если кто-то никак не перейдет на украинский, то приходится гражданам Российской Федерации переходить на украинский. Друзья, добрый вечер. Наконец-то мы, ваши старые знакомые, практически родственники, пришли к вам в дом. Сели рядышком телевизоре и сказали, это снова «Голос Краины». Новая история на телеканале «Один плюс один» в прямом эфире. И как уже было подмечено неоднократно, в этом шоу звучит только живая музыка. Поэтому давайте прямо сейчас поблагодарим за то, что музыка исключительно живая. Замечательный коллектив, который находится за кулисами, это Бетховен. Бетховену ваши аплодисменты. Участники уча нашего проекта подготовили для нас неймовірні номеры наполненные над сучасними спецэффектами Все это они будут делать наживо в режиме реального часа. Внимательно наблюдать за своими участниками и оценивать результат как своей работы, так и трудов своих коллег будет четверка наших звездных тренеров. Это Алекс Скрипка, вы его здесь видели, Алекс Нами. Это Диана Арбенина, которая сегодня Прекрасно пародирует внешним видом Александра Пономарева. И, собственно, Александр Пономарев собственной персоной. Валерия приеднается до нас трешечки позже. И самая команда Олега Скрипка Валерий Валерии спеватимут наживо сегодня первыми. Пока в командах по шесть человек. Это лучшие из лучших. Они прошли выбор вслепую. Они уцелели в вокальных боях. Но им предстоит пройти жестокое испытание. У новій истории Голос Украины правила шоу изменены. Вон они станут еще больше жестокими. Финал сегодняшней драмы не может никто. Эта драма будет разворачиваться на ваших глазах в прямом эфире, ведь сегодня Голос Украины должны покинуть сразу по два участника от каждой команды, то есть двоих вокалистов потеряет команда Валерии и двоих. Команда Олега Скрипки. але є і хороші новини саме від сьогодні, та надалі до кінця проекту виглядачі можете врятувати своїх улюбленців, віддати власний голос на їхню підтримку. Телефонные линии для голосования уже открыты. Сейчас на своих экранах увидите таблицу с номерами телефонов, по которым можете поддержать исполнителей из команды Олега Скрипки. Вы можете звонить нам или присылать смс-сообщение на номер 9969. Судьба вокалистов теперь и в ваших руках. Двое из них пройдут следующий раунд только благодаря голосам телезрителей. А зараз на экране список вакансий с команды Валерии и их номеры. Телефонуйте або надсылайте смс на номер 99. 69. лише так ви зможете вивести двох кращих вокалістів з цієї команди до наступного раунду. Кожен з них потребує вашої підтримки. І таки ще раз напоминаємо, по два учасника із кожної команди стопроцентно стаються в проєкті благодаря зрительському голосуванню. Вашим голосам ще двох вокалістів власне о, перемогу переможців обберуть наші зіркові тренери. Я надеюсь, что правила понятны и в прямом эфире канала 1 плюс 1. Друзья, мы начинаем новую битву за звание голоса Краины. И главный приз нашего шоу по-прежнему звукозаписывающая компания Universal Music не изменяет нам ни с кем. Это контракт с ведущим брендом записи. Контракт, который откроет для победителя путь, не побоюсь этого слова, к мировой славе. Ну а сейчас час дать первые слова нашим зірковим тренерам, в их зачісках відбулися изменения, а саме Олег Скрипка и Диана Арбенина по весняному сегодня в брани. И первые, конечно, первые вопросы до Діани и Олександра. Диана, что відбувається у вашей команді? Чи готові они до боротьби наступного тижня? У меня удивительная команда, в ней одни парни. Это, конечно, очень сложно, потому что нет движений, то есть я имею в виду я скована в том, что у меня только мужская палитра, но это очень сложная команда и при этом она очень классная, потому что парни абсолютно друг на друга не похожи, а, поэтому если мои мальчики сегодня в зале, я предлагаю им прислушаться к тому, что будет сегодня, чтобы хорошо сыграть. Олександра, у чьего особливости твоей команды? У меня очень красивые девчата. І вони дуже гарно співають. От, але є хлопці, тому в мене палітра, напевно, що буде ширшою. Я принаймні над цим працюю і, враховуючи досвід попереднього е, шоу, е, думаю, що він мені допоможе цей досвід. І так само оплески для моїх хлопців і дівчат, причому із попереднього шоу так само. Валерия, Диана сказала, что у нее в команде мальчики. Судя по всему, это будет большой бой с Бен. Ну, мужественная команда, конечно же. Александр хвастается тем, что у него все красивые и подразумевается умные. А какая у вас команда? Ну, не в обиду всем остальным. Мне кажется, что, что моя, моя команда, команда самая голосистая. У нас вокальное шоу, и исполнители у меня все очень разные. Мне кажется, что это может получиться вот интересно сегодня вот у нас такой вечер. Спасибо за ответ. Олег Скрипка. Участники вашей команды, ну, когда их так крепко прижмешь за кулисами, говорят, что вы настоящий шаман. Они называют вас шаманом. А как вы их всех коллективно назовете? Ну, у меня есть три характери... в мене три... пардон, в мене три характеристики для моей команды. Это дружня, весела и потужная. Компанія, але я не знаю на, на рахунок шаманства, Я якби за гармонію, за єдинство, і в мене е, класний баланс. В мене половина мальчиків, половина половина дівчаток. От і всі е, по різному співають. І тут вже той, хто виграє, це вже ну як будуть голосувати за якийсь стиль е, музики і співу наші наших глядачі-слухачі, тому що тому що вони всі не перевершені.